Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка в 4 классе. Приготовьте свои учебники, тетради и ручки. Сегодня на уроке мы с вами будем размышлять, выражаем свои мысли и мнения и обогащаем словарный запас, а также вспомним и повторим слова-антонимы. Итак, сравним слова на вопросы «что делать» и «что сделать», а также научимся выразительно читать и грамотно писать. Тема нашего урока «Кто какой?». Сначала, ребята, давайте вспомним о самых близких нам людях, о папе, маме, о дедушке и бабушке, о брате и сестре, и ответим, кто какой. При ответе, ребята, я вам предлагаю внимательно смотреть на слова мужского и женского рода и на окончание этих слов. Итак, дедушка мужского рода. Он какой? Он умный. Окончание «ый». Бабушка женского рода. Она какая? Добрая. Окончание «ая». Мама женского рода. Она какая? Заботливая. Окончание «ая». Папа мужского рода. Он какой? Он честный. Окончание «ый». Брат мужского рода. Он какой? Он смелый. Окончание «ый». Сестра. Она какая? Она красивая. Окончание «ая». А теперь, ребята, подумайте, а ты какой? Подумайте и запишите в тетрадь о себе. Ты какой? На сегодняшнем уроке мы познакомимся со словами «чуткий», «равнодушный». Например, мама очень чуткая, то есть она очень внимательная. Равнодушный. Человек не должен быть равнодушным, он должен быть отзывчивым, внимательным и добрым. Итак, выполним упражнение номер 1 на странице 164 нашего учебника. Прочитаем пословицу. Для хорошего деяния не бывает опоздания. Прочитайте внимательно. О чем эта пословица? Конечно, это пословица о том, что человек должен быть всегда внимательным, добрым, чутким, и никогда не поздно сделать человеку доброе, лучшее и хорошее. Ребята, давайте вспомним слова-антонимы, чтобы перейти к следующему упражнению. Слова-антонимы – это слова, противоположные по значению. Например, день, ночь, холодно, жарко, маленький, большой, высокий, низкий. Теперь выполним упражнение номер 3 нашего учебника. Напишите слова, противоположные по значению. Не спешите, сначала подумайте. Теперь, ребята, выполним упражнение номер 3 на странице 164 нашего учебника. Напишите слова, противоположные по значению. Для начала внимательно читаем, думаем и записываем в тетрадь. Умный, глупый, добрый, злой, радостный, грустный, сердитый, ласковый. Молодцы, ребята! А теперь
нам нужно вспомнить или узнать, кому еще непонятно, такие слова, которые отвечают на вопрос «что делать» и «что сделать». Да, в русском языке есть слова, которые отвечают на вопрос «что делать» и «что сделать». Вопрос «что делать» задается словам, которые обозначают незаконченное действие, а вопрос «что сделать» задается словам, которые обозначают законченное действие. Давайте посмотрим. Смеяться. А что сделать? Засмеяться. Кричать. А что сделать? Закричать. Благодарить. А что сделать? Поблагодарить. Обратите, ребята, внимание на слова, которые отвечают на вопрос «что сделать?» Совершенное действие. Эти слова образуются при помощи приставок, которые стоят в начале слова. Например, здесь «за» – закричать, «поблагодарить» – приставка «по». А теперь попробуйте продолжить дальше. Подумайте и вместе со мной работайте. Петь. А что сделать? Запеть. Молодцы. Писать. А что сделать? Написать. Хорошо. Дальше. Читать. А что сделать? Прочитать. Вы успеваете, ребята? Записывайте и запоминайте. А сейчас, ребята, мы с вами выполним упражнение номер 4 нашего учебника. Рассказ «Плохо». Чтобы выполнить это упражнение, нам нужно правильно задать вопросы «что делать» и «что сделать» и выбрать правильный вариант слов, которые стоят в скобках этого текста. Давайте вместе поработаем. Плохо. Собака громко лаяла или залаяла? Давайте вопрос поставим. Собака громко что делала? Лаяла. Прямо перед ней сидел маленький взъерошенный котенок. Он что делал или что сделал? Думаем. Он прятался возле забора от собаки, широко раскрывал рот и жалобно мяукал. Недалеко стояли два мальчика и что делали или что сделали? Думаем. Недалеко стояли два мальчика и ждали, что будет. Из окна выглянула женщина и быстро что делала или что сделала? Думаем. Из окна выглянула женщина и быстро выбежала из дому. Она что делала или что сделала? Она закричала и прогнала собаку, а мальчикам сердито сказала: «Как вам не стыдно?» «А что стыдно? Мы ничего не делали», – удивились мальчики. «Вот это и стыдно, вот это и плохо», – грустно сказала женщина. Вот какой интересный текст у нас получился, ребята. Внимательно еще раз прочитаем этот рассказ
и подумаем, кто же здесь все-таки чуткий человек, а кто здесь является равнодушным? Подумайте, ребята. Да, вы правы. Женщина очень чуткая и внимательная, и добрая. Она ведь спасла котенка. А вот мальчики равнодушные. Нельзя быть таким. И правильно женщина ответила, что нельзя быть равнодушным. Надо всегда помогать слабым и беззащитным. Ребята, а сейчас я вам предлагаю хорошую работу. Помните синквейн, как мы умеем составлять? Вспоминаем. Синквейн – это с французского языка 5 строчек. Первая строчка – это одно слово, которое отвечает на вопрос «кто?». Вторая строчка – это 2 слова, которые отвечают на вопрос «какой?». Третья строчка – здесь 3 слова, которые отвечают на вопрос «что делает?». Четвертая строчка – предложение из 4 слов. А вот 5-я строчка – здесь одно слово, синоним к 1-й строчке. И я вам предлагаю составить синквейн вместе со мной на слово «женщина» по рассказу «плохо». Например, женщина добрая, чуткая, выбегает, прогоняет, спасает. Она очень добрый человек, спасательница. Молодцы! У вас получается, ребята? Дальше мы с вами попробуем выразительно прочитать стихотворение по нашему учебнику. Смотрим на страницу 165, стихотворение «Доброта». В доме добрыми делами занята, тихо ходит доброта. Утро доброе у нас, добрый день и добрый час, добрый вечер, ночь добра. Была добрая вчера. И откуда, спросишь ты, в доме столько доброты? Ребята, какое прекрасное стихотворение! Да, это стихотворение тоже о доброте, о доброй душе, о том, каким должен быть каждый из нас. Прочитаем пословицы о доброте. Жизнь дана на добрые дела. Доброе дело дороже богатства. Ребята, внимательно читайте пословицы, ведь они о чем? О том, чтобы мы с вами были добрыми, чуткими, отзывчивыми и никогда не были равнодушными к беде другим и совершать только добрые дела. А сейчас, ребята, запишите домашнюю работу. Домашняя работа. Попробуйте еще раз прочитать рассказ «Плохо» по нашему учебнику и составить синквейн на слово «мальчики». Если получится, это здорово. Если не получится, надо попробовать, ребята. И второе задание. Внимательно, выразительно прочитайте стихотворение «Доброта». Учитесь добру, учитесь внимательности и учитесь лучшему. Напишите 2 пословицы о доброте.
До свидания, ребята. До следующей встречи.